Так, всем доброго ранку, <laughs>, доброе утро про футбол. Начну с Кубка Африки, как всегда, а потом э, э, а потом Суп котом. Так. Вы, вы видели по погнали, вспомнил. Смотрел передачу про <laughs> наших детей за рубежом. В частности, рассказывалась у ну, футболистов, которые с Академии разъехались очень много в Испании, там больше про Испанию рассказывалось. Кстати, вот этот длинный, что с Волыни, что перешел в Байер, а сейчас в аренде в Нюрберге, то что-то он слабо сейчас, ну, надо сверкать. Что-то он стух очень. И это очень плохо. Данные у него, я видел, он все может. Почему он не прогрессирует, непонятно. <coughs> Забыл его фамилию. Так. В том в предыдущем влоге про иварийца, которого я, ну, вел, и он в Казахстан попал, это был Жерар Гоу. Ну, а такой, я в нем не видел ничего для больших клубов. Он стал в Кайсере лучшим бомбардиром первой лиги Турции. Я и к нему летал туда. В бизнес-центре сидели, кушали. Ну, а для Казахстана он оказался в пыле на нем заработали бандиты ОПГ Лужники. А перед этим у меня был вариант, я его с бандитами Андреевым ОПГ Солнцевский должен был подписать Пермский Амкар. Он попросил 40 тысяч евро в месяц. И Пермский Амкар сильно долго думал. А Лужники его быстро перекинули в Краснодар, Кубань, по-моему. А потом в Кайрат. Там тоже бандиты. Ну, а потом он в Китай поехал. Заработали на нем много денег. По агентской, я считаю, я ну, хочу, если буду жив, напишу большую, хорошую книгу. Будет крайне интересно почитать. ФСБ, бандиты, наши взятки, подкаты. Не знаю, буду я где-то менять фамилию или не буду, посмотрю, подумаю. Но будет крайне интересно. Там история такая для сериала Netflix. Потом продам правам Netflix. Игроков у меня было перелопатил, я их за 10 лет много, почти 500-600 не меньше. Но если я все буду рассказывать сейчас, то подумают, что я сказочник. Да. Хотя публично меня нигде не было. Не видно и не слышно. Ну, на стадионах я сидел. Так. Нашему агентскому бизнесу очень вредит низкий уровень интеллекта этих агентов, которые, ну тогда, со мной работали. Они с понтами, с зонтами, и свой этот, этот гонор футбольный не оставили в прошлом, а продолжали выделываться. Я много контрактов из-за них потерял из-за того, что они были дебилы. Среди наших вратарей. Человек 12 вратарей в Ла Лиге, в дублях уже. Один из них э, с Новомосковска, а основной вратарь Ю-19 Реала. И Реал его хочет подготовить на первого вратаря Реала Мадрида. Вот так. Пацаненок с э, этого. Много в Италии наших мелких, э, много в Германии. Так, ну там Зазуля с коноплянкой шустрят. Я думаю, они там где-то всплывают. По Кубку Африки, если вы видите, то составы Алжира, либо Марокко, ну, первые игроки Европы, мира. Вот мы все любим там таких игроков, как Зидан, да, это Алжирец. Или этот, как его, Бензема, Алжирец. Или, да их много, Мореш, и другие. Да. Вот я сейчас, он же тоже на половину марокканец. Так. По тем матчам, которые я делал прогнозы, Буркина Фасо. Ну, там должна была быть ничья. Просто ну, Фасо лучше играли. У Фасо лучше состав. И если раньше фасо были такие высокие, медленные, то сейчас у них центр поля топ. И вы же посмотрите, Буркина-Фасо люди стоят по 30-35 миллионов евро. Ну, а потом Фасо забили на 98 -й. А Судан, ну, там разгром был. 3-0. Ну, Дрият Морес и Брахим Маза. Вот состав Алжира. На воротах Люка Зидан, сын, этот сидел на трибуне Зинадин. Бельгали, Манди, Ребенси, Бани, Маре, Самура, Шайби, Бунеджо. Ну, все лидеры либо французских, либо Куба ОПЛ. Я рассказывал как-то, как Алжир хотел быть независимым, и лучшие игроки Франции алжирского происхождения убежали с команд французских и создали независимую сборную, которую никто не признавал. И они два года ездили по всему миру из пропаганды независимости Алжира. Камеруна сборная очень такая приличная. Люди там по 75-80 миллионов. Ну, для понимания, Нумы, Бонг, Йонгва, Мбемо с Манчестер Юнайтед, Йонг. Но ну, они быстро забили Габону и потом ничейка. Но ну, вы должны понимать, что Многие команды, как Габон и Экваториально Гвинея, это не аутсайдеры. Это и команды, которые модно взять в свой футбол. <coughs> Явным таким слабым будет это Судан. Это видно. Вот Кодивар Мозамбик. Кодивара сборная стоит больше 300 миллионов. Люди по 70-80 миллионов. Состав Кодивара. Они выиграли 1-0 у Мозамбика. Фафана на воротах. Нжига Касуну Дуэ, Киси Сангаре захав нападение Дюманде по половину АПЛ. Так. У Кудивар один из лидеров сюда Кубка Африканских Наций. Так. В принципе тем прогнозы, которые я давал, они все сбылись. Да. Ангола-Зимбабве. Ну, я думаю, может сегодня Ангола выиграет. Они неплохо играют. Есть там пацаны приличные <coughs> с Португалии. Это ж... Этот, как его? Эйсеби, он был с Анголы, по-моему. Сейчас Мазамбика. Египет-ЮАР. Ну, будет битва. на Ближе ничья. <coughs> Буду смотреть обязательно. Замбия-Каморы. Ну, я думаю, Замбия сегодня выиграет. Но тяжело. 2-1. Марокко, Мали, будет битва, может быть, даже и ничья, если не будет подсуживать. Вар работает. Марокко, ну, дома играет, топ состав, но у Мали в полном порядке. У Мали там 5 или 6 игроков по 20-25 миллионов евро. И, кстати, играет прикольный футбол. Так. Завтра, еще завтра прокомментирую, да? Сейчас обновлю. Так, я сегодня скажу прогнозы по субботним матчам в, в клубных чемпионатах. Но ну, мы должны учитывать, что африканцы, лидеры, многие уехали играть в Африку. Вообще, для европейских клубов, вот это, что они часто вызываются в сборные, такой говняк, они вечно ругаются, но подписывают. Бенин, Ботсвана, да ближе ничья. Вот чтобы вы понимали, уровень африканского футбола в такой команде, как Тога, могли быть игроки, которые были лидерами АПЛ, Арсенала. Поэтому там каждую сборную надо изучать. И вы должны быть уверены в своих знаниях, в своей культуре, в уровне, как вы понимаете, футбол. Вы должны быть крутым. Сенегал ДДР, конго Ну, будет битва. Ближе ничья. Понятно, фаворит Сенегал. Так, Уганда, Танзания. Сложный матч по прогнозам. С Уганды очень мало хороших игроков. Ближе ничья. Уганда такая она силовая. Нигерия, Тунис. Но я уже давно не в теме по Африке. Давно. Нигерия, Тунис. Будет битва. Тунис это северный грант. Тоже у Туниса игроки топ-топ-топ. Э, Нигерия там вообще звезды. Прикольная Нигерия в этом, в этом, на этом турнире. Наверное победа в Нигерии будет такая тяжелая. Нигерия уже давно на Кубках Мира пылит. По-взрослому. Я еще помню чемпионата, когда в США был Кубок Мира. Они там рвали не по детски. А Камерун рвал в 1990 году в Италии. Роже Мила, помню. Выносили всех. А сборная СССР их порвала. 4-1, по-моему. Так, сегодня АПЛ и завтра. Сегодня, кстати, футболов дофига. Начните смотреть и Кубок Африки, не пожалеете. Особенно второй матч, 5 часов. А потом вечером Ман Юнайтед Ньюкасл. Битва. Две команды в топ-форме, ближе ничья, но Ман Юнайтед надо выигрывать. Я думаю, они сегодня выиграют, 2-1. Но опять же, вы должны понимать, что в нападении Ман Юнайтед не будет многих игроков. Например, BMO. О, Форест С Фореста тоже много игроков. <coughs> поехали играть за Африку. Там 3-4 сборная. Я думаю, Мансити их сегодня хопнет. Зают завтра. В 14.30. Я обожаю эти матчи в 14.30. Весхэм Юнайтед, Фухем. Ну я думаю, Весхем выиграет. Им надо выигрывать. Я сейчас в порядке. При всем уважении Фухому. И опять же, масса нигерийцев с Фухема уедут играть. Месхэм выиграет. Бренфорд Бормут. Равные команды. Я думаю, будет ближе ничья. Ливерпуль, Уверхэмптон. Ливерпуль, 3-0. Арсенал, Брайтон. Вот завтра почти все матчи. Арсенал, Брайтон. Арсенал, 3-0. Берли, Эвертон. Буду сейчас лучше играть те клубы, у которых меньше всего африканцев. Бернли и Вертон. Будет битва ближе ничья. Челси, Астон Вилла. ну тут битва. Ближе ничья. Серия Эй. Парма Ферентина. Но Ферентина жива, эмоции. 5-1 только выиграли. Будет тяжелая игра для Пармы. Ничейка. А может и Ферентина выиграет. Тарина Калери. Тарина, видите, собрано играют. Надеюсь, наверное, выиграют Калеры. 2-0. Лече Кома. Я думаю, Кома постарается бахнуть Лече на выезде. У Динеза Уацу работал с семьей Поджу. У меня там три игрока было. У Динеза Это первый клуб, который начал создавать сеть по всему миру. Они купили Гранаду, купили Уотфорд. Такая прохаванная семья. Сын Джина Поджу. Даже письма мне присылали. Ближе ничего. У Динеза надо ну, умереть. Завтра. Писа Ювентус ближе Ничья, но Ювентус, наверное, выиграет. Уалига. Рая Валикана Хэтафе. Но ну, я думаю, рая будет умирать, чтобы выиграть. Сельта Валенсия. Будет тяжелейший что матч может быть ничья. Асасуна Атлетик. Будет битва ближе ничья. Эльча Вильяреал будет битва ближе ничья. Обе команды хороши сейчас. Там, кстати, украинцы есть в Эльче. Молодые. Эспаньол, Барселона. Ну, дерби. Эспаньол сейчас хорош, но Барселона выиграет 2-0. Слушал интервью с Зиданом в Италии. Ну, на русском вели. Какой он офигенный чудак. Вот реально великий. Скромный, нормальный чудак. И как тренер и как игрок выиграл все. Все. Кубы, кубные. Два, два финала Лиги Чемпионов. Победитель Лиги Чемпионов. Лигу Европы. Ну все по выиграл. Чемпион в разных странах. И, ну, и у нас в сборной. Чемпион Европы мира, чемпион. И серебром мира. Когда он того Матераса голубому ударил. Так, немецкая Бундеслига, что там? А у них тоже выходной. <к readiness> и в, и в немецкой Бундеслиге выходной. И в Лиге 1. Эээ, ну, а так, в принципе, все. Больше добавить нечего. Всем мира. Чтобы мы встретили живые Новый год. Это уже будет достижение.